А как вы думаете, каково влияние церковь на евроинтеграцию Украины? На евроинтеграцию Украины церкви Влияние следующее. Мы должны учитывать, что мы сегодня имеем евроинтеграционную церковь, поместную православную церковь Украины, которая получила свою независимость и Томас о своей независимости от патриарха Варфоломея в 2019 году, после собора объединительного Софии 15 декабря 2018 года. Но мы и имеем в Украине структуру, о которой и только что я вам рассказывал фактически, mm -hmm. которая является частью московского патриархата и которая э, со всеми вот этими остатками советских пережитков э, тяготела и тяготеет, э, ну не знаю как сейчас, но по, по крайней мере до войны это э, было э, явное противление евроинтеграционным усилиям, которые, пропагандистом которых являлся президент Виктор Ющенко. С приходом Виктора Януковича, вы помните этот, из чего у нас, собственно говоря, революция гидности началась, из-за да. того, что он в Вильнюсе отказался подписывать соглашение евроинтеграционные, а mm. как говорят, его Путин перекупил в Сочи, и он пошел, хотел подписывать таможенный союз, за который активно пропагандировал Азаров, премьер-министр. Соответственно, Московский патриархат своим представительством в Украине в лице украинской православной церкви на, на, на то время и после этого времени вплоть до войны, являлся явным противником евроинтеграции и, соответственно, поддерживал связи с Россией, и вот этот вот азиатский такой вот своеобразный вектор политики не шел в разрез с политикой Кремля, пока Кремль не вторгся своими металлическими башмаками на нашу землю.